Ну, доброго времени суток, ребятушки. Подведем итоги моей скрипящей ходовой, что там у них было. Все я грешил на наконечнике, чтобы вы видели. Снял я старые наконечники. Туговато ходят, видите, они все в масле. Они скрипеть не могли. Не знаю, сколько этим наконечникам, если этим наконечниками еще машину покупал. Все, говорю, ходовой поменял, кроме именно их. Родные и не родные, неизвестно. Но они себя чухают еще довольно-таки. Ну, хотя уже подстукивают чуть-чуть, вот так вот они. Есть у них стук, кто слышит. Но они меня сильно, можно сказать, даже не тревожили. А вся причина была банальная вот в этом. Это вечно ихняя болячка, я так понял уже. Потому что этих шаров поменял на этой машине. Повторюсь, GLSK. Это, ох, колокольчик. Как выше я описывал в предыдущем видео, я заменял рычаги в сборе вместе с этими шаровыми. 8-10 тысяч, да, почти 8 тысяч. Короче, 6 тысяч машина прошла после замены рычагов. Вот так, 6 тысяч в общей сложности. И у меня еще, то есть я поднял журнальчики, поднял как раз замена масла, замена этих шаровых. Я когда делаю комплексный ремонт, я это всегда все записываю. Это даже маленький ремонт, где-нибудь фильтра какие-то, даже газовые фильтры поменял, да, вот я записал. Когда, во сколько, как километраж. Так вот, что одна, что вторая шарова в никакашку. Все, видите, в никакашку. Так что тут уже двоякое мнение будет. Решайте сами. Я, в принципе, уже покупать в сборе рычаги не буду, потому что они все практически все одного производителя. И шаровые у них одного производителя. Просто покупать рычаг, и еще покупать отдельно хорошую немецкую шаровую, да, ставить перепаковывать, я считаю, кощунство. Все-таки я решил, все-таки себе сделаю, наверное, пресс для саленблоков со швеллеров. Сварю его, и, наверное, буду саленблоки все-таки паковать на старые свои рычаги. Вот как-то так. Так что, видите, крепело по всей машине, скрип был, такой стук, грюк, думаю, это что ж такое-то, думал там втулки стабилизаторов шли, там, ну, все пересмотрел, но никак не нашарился, не поднял машину, как я в прошлом видео сказал, на двух, короче, как поднял, ставил монтировочку, начал клоцать, а там, оказывается, у меня, колесо вот так вот ходит, и шаровая, шел вот так вот, поснимал шаровые, одна и вторая, результаты в утиль, обе в утиль. У меня были со старых рычагов шаровые я поснимал, но они практически были новые, там тоже около 3000 что-то пробега, но они почти в идеале. Я, как, может, и говорил в видео, не говорил, но я ранее экспериментировал на шарах, покупал самых дешевых и выше уровня. Ну, как вам сказать, покупал там и германские, я название точно не помню, там красивые упаковки, там классные, короче, были там. И заказывал на фирмах, и на рынках ходил, там у проверенных людей брал. Между качеством цена, качество среднее, вот средняя цена. Ну, то есть вот эти вот шаровые стоят где-то в пределах где-то 250 гривен, одна шаровая, где-то в этих пределах, плюс-минус там. Я покупал шаровые там и за 600 гривен штучку покупал, вот так вот. И в среднем где-то 350 до 400 гривен покупал шаровую одну. Вот это 350-400 гривен, это вот те, которые сейчас стоят у меня на машине. Которые прошли нормально, это около 2000 на разбитых рычагах прошли. 2 или 3, что такое. И вот эти вот, ну эти что, 7000 прошли. Ну это же кощунство, я считаю. Так вот вся причина, то есть перебрал я, поставил новые наконечники, хотя их уже нужно было ставить, сколько времени машина уже пробегала на них. И поставил новые шаровые. Развальчик сделал, как говорил, кстати. Все угадал, в развале все хорошо. Машинку 110-120 поровную бросаешь, не кидает ничего, не грюкает, не стукает, все вообще, все идеально. Единственное, что руль немножко стал чуть боком. Чуть-чуть где-то я прозевал. Ну, тут ничего, то главное, что можно спокойно ехать, машину не кинет, не разобьет. И как раз переобуюсь. На лето у нас тут потеплело хорошо. Так что можно уже на лето перебываться и как раз заеду на развальчик. Пускай мне и задок, и передок поверят. Ну, как-то так, берите на вооружение. Если что, скрипит, гремит. Кстати, у меня на работе ребятки пересмотрели машину всю. То, что говорил, и стойки, и амортизаторов, короче, и опоры, и наконечники, и резинки там. Короче, все, что угодно, только не шаровые. Я, честно, сам тоже не думал. Куча экспертов приходила, смотрела, говорит, ну это не шаровые. Это, не может быть, чтобы шаровые скрипело. Оказалось, так оно и есть.
Так что как-то так берите на вооружение. Пока.